Добрый день, дамы и господа, вы на канале Пропедевт Про. Продолжаем знакомиться с пропедевтикой внутренних болезней. Сегодня тема 11. Она будет посвящена аускультации легких добавочным дыхательным шумом. Исходя из названия, добавочные – это те, которые добавляются. Основные дыхательные шумы мы разобрали в прошлой теме, в теме номер 10. То есть это шумы, в общем-то, как правило, здорового человека. Это мы говорили визикулярное, бронхиальное дыхание, визикулобронхиальное, как такой небольшие участки есть. То вот здесь будет та патология, которая обычно сопровождаются различные заболевания. Прежде всего это хрипы, то, что встречается, безусловно, чаще всего. Сухие, влажные, там различные нюансы, калиберность, звучность. Вот это будем обсуждать. Крепитация, шум трения плевры, шум кальяна или водяной дудки, падающая капля, плеск Гиппократа. Последние два их бы надо вообще убрать, как историческую справку давать, потому что делать их просто никак нельзя, ни в коем случае. Но они в учебной программе есть, поэтому их надо обсуждать. Итак, начинаем. Начнем с хрипов. Вообще, большую часть терминов, которые мы сегодня будем разбирать, и смысл их описания ввел в практику медицинскую Рене Ленек. Почти во всем он правильно понял механизмы формирования звуков, несмотря на то, что описывал их около 200 лет назад. Конечно, пару ошибок есть. Это визикулярное дыхание, то, что мы говорили, он ошибся. И крепитация несколько не так. Хотя здесь уже ошибка не столь принципиальная. А в остальном успех Ленека был в том, что он сопоставлял аускультативные данные с посмертными вскрытием после смерти пациентов. Огромное количество вскрытий, более 600 вскрытий за свою жизнь он произвел. И сопоставлял то, что он видит, и как он слышал. Теперь давайте к хрипам. Итак, хрипы, по-видимому, самый частый аускультативный феномен, который сопровождает патологию. Не по-видимому, а действительно часто. Во много раз чаще, чем что-либо другое. Хрипы. Своеобразные звуки. Конечно, словами не описать хрипы, как они слышны. Конечно, это надо будет послушать. И распространенность хрипов достаточно велика, особенно сухие хрипы. В ряде случаев мы даже слышим дистанционно, что у больного хрипы в грудной клетке. Когда сильно задыхается человек, можем слышать как попискивание без фонендоскопа, просто нужно рядом с ним, недалеко от него стоять, и мы это можем услышать. Поэтому иногда они даже дистанционные. Сухие хрипы встречаются чаще, чем влажные, потому что патология, которая сопровождается сухими хрипами, встречается чаще, чем та, которая сопровождается влажными хрипами. Каковы причины, почему вообще в бронхах возникают звуки? Ведь в норме-то их нет. То есть появление хрипов – это, как правило, уменьшение просвета бронха. Обратите внимание, если мы будем выдыхать через рот и широко открытый будет рот, никаких звуков не будет. Но если мы сомкнем губы, мы можем создать свист. В этом и есть смысл возникновения звуков в бронхах. Уменьшается просвет бронхов. Различные, конечно, причины. Это может быть и спазм, только смотрите, и бронхов это касается, но в большей степени, конечно, бронхиал. Там просвет меньше, там его уменьшить
для того, чтобы создать турбулентность, уже легче. Все-таки трахея, долевые, главные долевые бронхи, это крупные бронхи. Там сложно их перекрыть. Так вот, смотрите, что может создавать. Наличие мокроты, отек слизистой, спазм бронхиал, склерозирование бронхиал. Вот 4 наиболее частых причины. Вполне возможна комбинация, когда и наличие мокроты, и отек слизистой при воспалении. Или какие-то другие комбинации. Наличие мокроты и спазм, допустим, бронхиал, то, что характерно для бронхиальной астмы. И возникают вот эти звуки. Конечно, обычно они выслушиваются лучше на выдохе. Особенно там, где бронхиальная обструкция есть. То есть вдох могут быть на вдохе, но на выдохе их больше. Или исключительно на выдохе. Теперь о влажных хрипах. Вот почему в сухих хрипах мы говорили вот такие свистящие, жужжащие хрипы, не напоминающие вот бульканье такое, как вот влажные хрипы. Мокрота, если создает мокрота, если не спазм и не отек слизистой, если создает мокрота, то эта мокрота должна быть такой вязкой, тягучей. Поэтому поток воздуха начинает вытягивать ее в такие вот нити какие-то. И, конечно, вот это колебание может создавать этот свист. Для влажных хрипов нужна жидкая мокрота. Это причем могут быть одни и те же заболевания. Вот смотрите, бронхоэктатическая болезнь может давать и сухие хрипы, если обострение завершается, уже мокрота уплотнилась или ее стало мало. А в период обострения это могут быть влажные хрипы, потому что эксудат свежий, его достаточно много. Поэтому различные варианты. Поэтому накопление жидкой мокроты и приводит к появлению влажных хрипов. Когда встречается? Если для сухих хрипов это была патология бронхов, то здесь уже, видите, инфильтрация легочной ткани, то есть воспалительное заболевание, то есть пневмония, инфаркт легкого при тромбоэмболии мелких ветвей легочной артерии, левожелудочковая сердечная недостаточность при венозном полнокровии, особенно острая, там, где развивается отек легких. Там такое булькающее, клокочущее дыхание, не нужен фонендоскоп. Мы слышим это все на расстоянии нескольких метров от пациента. Бронхиты при скоплении жидкой мокроты, особенно дети, подростки, там, конечно, характерно появление жидкой мокроты. У взрослых все-таки, как правило, сухие хрипы. И наличие полости или бронхоэктазов с наличием мокроты и обязательно мокроты жидкой, чтобы вот эти хрипы создавались, влажные хрипы. Давайте проанализируем вот этот коротенький мультфильм, где показано сравнение. Вязкая мокрота, а значит сухие хрипы, то есть вариант А, и жидкая мокрота, а значит влажные хрипы, вариант Б. Схематично это так. Обратите внимание, в виде таких вот нитей, полосок в варианте А вытягивается мокрота на выдохе. Почему именно на выдохе? На выдохе просвет бронхов и бронхиал меньше, чем на вдохе. Именно из-за этого турбулентность, потому сухие хрипы и слышны преимущественно на выдохе. Или исключительно на выдохе. А вот в рисунке в варианте Б жидкая мокрота, и просто воздух сквозь нее проходит. Действительно, вот такими пузырьками, поэтому и совершенно другие звуки возникают при влажной мокроте. Тот прием, который мы говорили в 10 теме, аускультация до покашливания и после покашливания. Легко догадаться, что если будет кашель, то поток воздуха внезапный, скоростной сместит вот эту мокроту и в варианте А, и в Б, то есть и сухую, и жидкую мокроту, и вязкую, и жидкую мокроту, сместит в более проксимальном направлении, то есть в сторону более крупных бронхов. А значит, этой мокроты уже не хватит, чтобы ее будет недостаточно, чтобы перекрывать или как-то суживать просвет уже более крупного бронха. То есть хрипы исчезают обычно после покашливания. Вот этот прием с покашливанием, пациент покашлял, и то, что мы только что слышали, все исчезло. Или явно уменьшилось. Вот это важный прием с покашливанием.
Теперь о так называемом калибре хрипов. Это все будет относиться уже к влажным хрипам. Конечно, такое субъективное деление на мелкопузырчатые, среднепузырчатые и крупнопузырчатые. Если у вас есть время и желание, можете провести простой эксперимент. Возьмите 3 трубки различного диаметра, ну такая, чтобы была около сантиметра в диаметре, и какая-нибудь совсем маленькая, там буквально миллиметр, может быть 2, ну и что-то среднее между ними. И попробуйте выдыхать воздух просто в какой-то стакан с водой. Вы услышите, насколько отличаются. Да, они все влажные, это все будет бульканье, но как сильно оно будет отличаться одно от другого и от третьего. Конечно, такие крупнопузырчатые, они такие более басовые, более низкочастотные звуки, более протяжные звуки. Ну, в общем-то, по калибру бронхов мы можем сказать, насколько, какие это бронхи. Крупные, средние, мелкие. Еще одной характеристикой влажных хрипов является звучность или незвучность. Что мы понимаем под термином звучность? Звучность – это значит хорошее звучание его. То есть мы воспринимаем этот звук как достаточно громкий. Впечатление, что вот он прямо возле уха возникает, эти хрипы влажные. Вот такие мы называем звучные. Если какое-то ощущение такой удаленности, где-то издалека или как вот через что-то проходит звук, мы называем это незвучное. Патология одна и та же. Естественно, нужно разобраться, почему в одних случаях это звучные влажные хрипы, а в других случаях они незвучные. Ну вот давайте, анимационный фрагмент всегда обычно лучше понимается, чем что-либо другое. Итак, посмотрите. Варианты А1 и А2. И там пневмония. В общем-то, рисунки кажутся одинаковыми, но обратите внимание, в А2 какая выраженность жировой клетчатки. Естественно, это дополнительное препятствие для проникновения, для распространения звука к фоноскопу. Поэтому в варианте А1 эти хрипы будут звучные, а в варианте А2 они будут незвучные. Звучность хрипов, она вообще возникает тогда, когда вот уплотнена легочная ткань или есть возможность резонировать, вот усиливаться этому звуком. То есть полость какая-то, крупный бронхоэктаз. Достаточно крупная полость, плотная легочная ткань. Вот когда мы ожидаем хрипы звучными. Поэтому вот вам вне экстрапульмональный фактор, выраженная жировая клетчатка. Теперь посмотрите, очаговая пневмония, то, что показано в Б, не нижняя долевая, как А вот группа небольших очагов, расположенных относительно недалеко от грудной клетки. Вот это небольшие размеры и небольшое количество приводит к тому, что звуки, хрипы влажные могут казаться незвучными. Хотя они влажные, они воспринимаются как влажные, но не такие громкие, вот как при варианте А1 мы рассмотрели. Ну, варианты, которые А3, А4 и Б2, которые расположены на правой половине, здесь все то, что будет создавать препятствия для звучности хрипов. Вот вполне реальный вариант сочетания патологии, вариант А3, там, где нижняя долевая пневмония и выпад, то есть эксудативный плеврит, эксудация. Ведь обратите внимание, нижняя долевая пневмония, вот называют крупозная пневмония, ведь ее же другое название плевропневмония, то есть плевра реагирует. И если жидкости будет, даже относительно небольшое количество, а это просто, конечно, приведет к ослаблению вообще всех звуковых феноменов, которые возникают в области нижней доли. Если жидкости будет много, тут совсем все просто, мы вообще ничего не услышим. То есть жидкость закроет любые звуки. И дыхание бронхиальное, которое для пневмонии характерно, и влажные хрипы. Не то, что они станут незвучными, они вообще исчезнут, если жидкости будет много. Ну, вот такой вариант уже такой более редко встречающийся, гидропневмоторакс. Конечно, тоже это все приведет к ослаблению. А если гидропневмоторакс будет выражен, так легочная ткань вообще расправляться не будет. То есть мы вообще вполне возможно ничего не услышим. Ну и вариант Б2, это очаговая пневмония на фоне эмфиземы легких. Естественно, эмфизема, повышенная воздушность легких, это вот как слушать что-то через подушку.
Конечно, что-то можем услышать, но это будет с явным ослаблением всех звуковых феноменов. Хрипы закончились, теперь начинаем разбирать новый термин, новый аускультативный феномен. Это крепитация. В переводе с латыни крепитация переводится как хруст или скрип. В общем-то, неплохо отражает смысл термина. Вот когда говорим о крепитации, когда сравнивают, что хруст снега в морозный день или вот трение пучка волос возле уха, конечно, гораздо больше напоминает именно трение волос возле уха. Только такое вот плавное перекатывание, плавное продвижение пучка волос между пальцами. Не делать это быстро, плавно. Вот это действительно напоминает. Все-таки хруст снега это гораздо более такой грубый, отрывистый звук, который действительно вот идеально, наверное, сравнивать с трением лесков плевры. Вот там действительно лучше сравнения, по-видимому, не найдешь, как хруст снега. Но для трения плевры, для крепитации все-таки трение пучка волос возле уха. Итак, теперь давайте рассмотрим вот эту крепитацию. Вот это второй аускультативный феномен, в котором Рене Лаэне, к сожалению, ошибся. Но еще раз, 200 лет назад, кто это знал? Ведь поняли, что крепитация вряд ли может иметь такое объяснение. Это вообще относительно недавно, в районе 50 лет назад, когда просто создали такие математические модели с учетом химического состава вот, эксудата и всего остального, и оказалось, что если это склеиваются и расклеиваются альвеолы, то силы вдоха просто не хватит это сделать. Настолько мощная склеивающая способность. Ну, пока, во всяком случае, остановились на том, что, да, подобные процессы происходят, только вот это внезапное раскрытие бронхиал. Итак, крепитация. Вот обратите внимание, принципиальное отличие от влажных хрипов. Она принципиально должна отличаться. Она может напоминать мелкопузырчатые влажные хрипы. Но вот смотрите, какие отличия. Влажные хрипы начинаются, даже мелкопузырчатые, начинаются в самом начале вдоха или выдоха. Влажные хрипы вообще слышны и на вдохе, и на выдохе. Исчезают при покашливании, то, что мы говорили, потому что мокрота смещается. Крепитация возникает на высоте вдоха. То есть нужно пациента просить глубоко вдыхать. Не просто вдыхать, а глубоко. И вот когда он уже завершает вдох, вот тогда появляется крепитация, потому что максимально расправляется легочная ткань. Естественно, при покашливании крепитация не исчезает, потому что не выходит мокрота. Ну, вот еще одно такое наблюдение. Крепитация, если вот так слушать в этой области, ну, допустим, берем как пример пневмонию. Если вот слушать пациента 5, 6, 7 вдохов он сделал, и вполне возможно там 8, 9, 10 мы уже не услышим крепитацию. То есть тоже вот такое, знаете, ну, такой сленговый термин, раздышалось легкое. Поэтому, вот как мы говорили, аускультация идет сверху вниз. Если у больного есть болевые ощущения, то есть плевра болела и так далее, все-таки, наверное, если подозревается пневмония, лучше слушать локус морби, потому что пока вы сверху донизу дойдете, а он дышит все время, ну просто исчезнет крепитация, и только тогда вы начнете слушать вот в этой области. То есть просто элементарно можем пропустить имеющуюся патологию. Поэтому такой вот нежный, необычный звук именно на высоте вдоха. Давайте подведем итог для крепитации. То есть при каких же заболеваниях мы можем ее слышать. Пневмония в начале заболевания. Вот это будет самый важный такой аускультативный момент из добавочных дыхательных шумов, когда пневмония только начинается. Вот это нежное потрескивание на высоте вдоха и соответствующая клиника, у вас есть все основания предполагать пневмонию. Этот же пациент после того, как он начнет выздоравливать, он уже себя будет чувствовать хорошо,
в зоне пневмонии опять вернется, опять появится крепитация, так называемая крепитация редукс, то есть уходящая крепитация, разрешающаяся крепитация. Какое-то время крепитация у него будет держаться, ну, по крайней мере, минимум там несколько дней, 3, 4, 5, 7 дней. Но самочувствие уже будет хорошее, а потом она исчезнет. Инфаркт легкого. Напоминаю, инфаркт легкого развивается при тромбоэмболии мелких ветвей. В начальная стадия отека легких, интерстициальный отек, вот тогда, когда плазма только начинает пропитывать стенки альвеол и бронхиол, вот тогда, значит, будет крепитация. Естественно, она будет двухсторонняя, такая, на больших площадях будет выслушиваться, то есть нижние отделы прежде всего, да и верхние. Естественно, нужно предпринимать уже будет какие-то действия, потому что отек легких – это серьезный процесс. Чем быстрее врач начинает помогать пациенту, тем выше шансы пациента выжить. Хроническая левожелудочковая недостаточность с венозным полнокровием. Тоже возможна крепитация. Неполный ателектаз. Но крепитация может встречаться и в других случаях, но это уже редкие заболевания. Может встречаться ложная крепитация. Вот это потрескивание будет совсем не нежным, а таким очень отрывистым, резким. Вот участки пневмосклероза, как правило, так и слышны. Отрывистые, такой так называемый целлофановый треск. Вот это похоже на крепитацию, но это уже не крепитация. Следующий аускультативный феномен, который встречается в патологии, это шум трения плевры. Ну, в общем-то, название само за себя говорит, хорошо отражает смысл. Это действительно трение париетального и висцерального лисков плевры при воспалении. Причем воспаление, когда начинается самое начало воспаления, когда нити фибрина образуются между лисками плевры, и вот эта жидкость, которая обеспечивала свободное скольжение, она теперь уменьшается или вообще исчезает. И, естественно, возникает трение. Как правило, это трение болезненное, потому что и висцеральный, и париетальный листок плевры хорошо иннервированы. Ну, вот смотрите, здесь будет представлен вариант А и Б, то есть норма и патология. Итак, посмотрите, вариант А1 и А3 – это норма. Что может быть в патологии? Вот трение лисков плевры в варианте B1 и, допустим, B5. Трение лисков плевры создает звуковые явления. Но вот сразу смотрите, какая принципиально важна оговорка. Во многих случаях, может быть даже в большинстве случаев, это трение плевры мы не услышим у больного с плевритом. И объяснение очень простое. Это настолько сильная боль, а контролировать пациент дыхание может. Когда мы просим его «вдыхайте глубже», он это не будет делать. Только появляется боль, только начинается трение, и он останавливается. Поэтому он не будет доводить ситуацию с глубиной вдоха до трения. Другое дело – это кашель. Вот когда человек кашляет, он не может контролировать кашель. Поэтому если кашлевой толчок пошел, то смещение лисков плевры будет обязательно, а значит трение плевры будет. Здесь он убрать трение плевры за счет ограничения дыхания уже не сможет. Ну и вот вариант B3 и B7 – это варианты, которые показывают неблагоприятный исход плеврита. То есть сращение лисков плевры, так называемый адгезивный плеврит. Они срослись, и, к сожалению, это приведет к ограничению расправления легкого. А если сращение на большой площади, то приведет даже к появлению так называемого панцирного легкого, когда большая площадь сращения будет приводить к тому, что разовьется кальцификация мест сращения, и вот легкое будет зажато, как в панцире, вот в этих сращенных листках, и они постепенно будут уменьшаться, сдавливая, ограничивая легочную ткань в расправлении. То есть, естественно, приведет к асимметрии грудной клетки, к уменьшению ее.
Теперь вернемся, вот как протекает сухой плеврит. То есть не один, два, может быть несколько дней боль, потом боль исчезает. Естественно, не нужно воспринимать, что исчезло воспаление, все нормализовалось. Почти наверняка, просто началась эксудация. Когда появляется выпад в плевральную полость, париетальный и висцеральный листок не касаются друг друга, жидкость теперь между ними, и боль исчезает, или явно уменьшается, или становится в каких-то небольших участках, там, где еще контакт париетальной и висцеральной плевры остается. Поэтому надо иметь в виду вот такие неожиданные повороты. С точки зрения аускультации, то, что я говорил, когда мы анализировали крепитацию, наиболее такая характеристика, с чем бы сравнить шум трения плевры, это действительно хруст снега в морозный день. И на вдохе, и на выдохе этот звук есть. Поэтому перепутать его, допустим, с крепитацией, иногда бывает этот хруст снега, вот, ну, в кавычках я говорю, настолько нежный, что может напоминать крепитацию. Но ведь посмотрите, длится весь вдох и выдох. Крепитация же, мы говорили, только на высоте вдоха, и больше нет фазы. Ни в другие фазы дыхательного цикла она не встречается. А здесь и вдох и выдох. Поэтому перепутать просто будет невозможно. Давайте быстро подведем итог трению плевры. Вот аускультативные феномены. Это еще раз расставим точки над «и». Значит, первое. Выслушивается во время вдоха и выдоха, что уже позволяет отбросить многое другое. Изменяется в динамике. То есть это очень динамичный процесс. Может трение быть на несколько часов. Если мы не успели послушать, то трение плевры исчезнет. Ну, имеется в виду несколько часов, а дальше началась эксудация, и мы уже трение не слышим. И больной не чувствует боль. Увеличение зоны площади поражения плевры, естественно, приводит к тому, что на большей площади и мы начинаем слышать. Усиление, когда выпад фибрина увеличивается. Ослабление, когда начинается эксудация. Более интенсивное прижатие фонендоскопа к грудной клетке действительно усиливает, незначительно, но усиливает этот шум. Ну вот то, что насчет того, как мы слышим и с чем сравниваем, наиболее, конечно, такое частое восприятие его, как хруст снега в морозный день. Кашель не влияет на трение плевры, потому что кашель может влиять на мокроту в бронхах, смещая ее, и мы говорили, хрипы исчезают, то трение плевры, конечно, никоим образом кашель повлиять на него не может. Теперь несколько слов о признаке Егорова. Очень остроумный такой прием, и мы проверяли, он действительно работает. Во многих случаях он не нужен, потому что если врач достаточно опытен, то ему не нужно проверять признак Егорова, потому что врач легко отличает трение плевры от чего-то другого. Ну, предположим, вот такая задача сложная и невозможно отличить. Посмотрите, в чем смысл признака Егорова. Так называемое ложное дыхание. То есть, то, что я сейчас делаю, это мы объясняем пациенту, что ему нужно сделать. Мы его просим: закройте и рот, и нос пальцами плотно и делайте имитацию глубокого дыхания. В чем смысл вот этого всего? Мы убираем все то, что может давать звуки в бронхах. Раз мы не позволяем делать вдох и выдох тем, что мы закрыли и рот, и нос, то мы исключаем любые хрипы, крепитации и все остальное. То есть это не может звучать. А раз, если что-то в этой ситуации звучит, ведь когда грудная клетка делает эти движения, трение листков идет. Движение листков вдруг один относительно другого идет. И трение плевры будет. Поэтому вот такой оригинальный, в общем-то, хорошо продуманный такой вот метод исследования, признак Егорова. Предыдущее видео получилось таким логически незавершенным. То, что делает пациент, да, но что же делает врач? То есть пока пациент, врач же слушает его,
Ну, если, допустим, слушает его в том месте, где он не может разобраться, это все-таки, допустим, крепитация или трение плевры. То есть во время этих ложных вдохов-выдохов врач слушает те участки, где он слышал вот этот звук, которым он не мог разобраться. Тут ведь еще понимаете, в чем дело? Вот то, что касается там, допустим, влажные хрипы, вот крепитация, ну, рентгенологически в большинстве случаев пневмонию найдут. Не всегда, как вот показало последние вот эти ковидные пневмонии, далеко не всегда, но найдут. Трение плевры, даже шансов нет, что найдут. Понимаете, его невозможно найти, во всяком случае, во время обычного рентгенологического исследования. Поэтому выявление шумотрения плевры, ну, как минимум, указывает на то, что патология есть. Даже если рентгенологически все пишется замечательно. Фибринозный плеврит не выявляется рентгенологически. Вот в чем проблема. Следующий аускультативный феномен – это шум кальяна или шум водяной дудки. В чем смысл? Ну вот, рассматривая анимационный фрагмент, я думаю, проблем не будет понять это все. Должна быть деструкция висцеральной плевры и формирование свища, то есть соединение между каким-то более-менее крупным бронхом, ну, сегментарным или чуть меньшим, и плевральной полостью. Естественно, гидропневмоторакс, то, что здесь, то есть вверху воздух, внизу жидкость. И обязательное условие, чтобы тот место, где возник свищ, естественно, было ниже уровня жидкости. Поэтому во время вдоха воздух будет попадать в пораженную половину грудной клетки и через вот этот свищ выходить, проходить через жидкость, которая здесь вот синим цветом показана. И на поверхности жидкости вот эти пузырьки воздуха будут лопаться. Вот это лопание пузырьков мы и будем слышать как хрипы. Учитывая, что они возникают, то есть есть вторая среда воздух, то есть это будет эффект резонанса, это звучные хрипы, это громкие звуки. Ну, я в двух случаях вообще слышал это все без фонендоскопа. То есть просто рядом с пациентом я слышу, что внутри что-то булькает. Конечно, это предварительное суждение, вот этот звук кальяна. Ну, рентгенологически, естественно, гидропневмоторакс совершенно не проблема выявить. Естественно, пациент не терапевтический, пациент для таракальной хирургии. Теперь несколько слов о звуке падающей капли и плеске Гиппократа. Ну, я сейчас расскажу, я даже не буду какой-то материал как другой давать, там, в виде текста или чего-то. Я удивлен, почему их не убрали до сих пор. Может быть, во времена Гиппократа гидропневмоторакс так и выявляли. Но я сейчас покажу, это же совершенно такой антигуманный метод. Ну, падающая капля это тоже. В общем, в чем проблема? Падающая капля – это все про гидропневмоторакс. Если человек ложится, то, естественно, жидкость, она же свободно там перемещается в плевральной полости. Она затекает вверх, и когда человек садится, описано, наверное, было, наверное, кто-то это слышал. Она, стекая вниз, то есть может капать, ну, естественно, в жидкость и создавать вот эту падающую каплю. Во-первых, скорее всего, она будет стекать просто по грудной стенке изнутри, а не капать. Ну, даже если бы капала. Понимаете, возможно, в те времена, там, 2000 лет назад, и лучшего ничего не придумали. Но ведь сейчас, когда можно просто перкуторно решить, вверху тимпанит, внизу тупой звук, в одной половине грудной клетки. Это гидропневмоторакс. Дальше рентгенологическое подтверждение, не нужно делать каплю. Ну а плеск Гиппократа это вообще фантастика. То есть в чем смысл? Пациент с гидропневмотораксом, врач подходит, то есть в чем смысл метода? И вот так вот создает такие колебательные движения, вот так резко встряхивает его, чтобы создать плеск в жидкости, которая в плевральной полости.
Одно легкое не дышит, это же естественно уже жидкость какая? Она же гнойная, то есть интоксикация идет, и здесь вот такой вот совершенно невероятный метод исследования. Ну, в общем, я рассказал суть, но ни в коем случае не делайте, не применяйте эти способы в обследовании пациентов. Завершая рассмотрение вот этих добавочных дыхательных шумов, я хотел бы еще буквально на пару минут занять ваше время, чтобы показать, насколько важна проходимость бронхов для аускультации. Ну вот на примере полости. Вот 4 варианта полости и 4 варианта звучания, конечно, будут отличаться. Вот посмотрите, вариант А. Сухая полость, ну сухая имеется в кавычках, нет эксудата. Дренирующий бронх, вот бронх, из которого идет стрелочка, то есть бронх, через который полость соединена с бронхиальным деревом. Он открыт. Перкуторно, если эта полость крупная, ну вот как она показана, вот АБ, это будет тимпанический звук, а аускультативно это будет бронхиальное дыхание. Теперь посмотрите, вариант Б. Ухудшение, обострение, воспаление началось. Вот уже есть мокрота на дне. И мокрота, ну, по-видимому, за счет кашля может забрасываться туда, вот в дренирующий бронх. Вот написано жидкая мокрота. Обратите внимание, дыхание будет по-прежнему бронхиальное, но появятся влажные, ну, какие-то мелкопузырчатые, допустим, звуки. Причем мелкопузырчатые хрипы, прошу прощения. Причем звучные. Ведь вот эта полость будет создавать резонансы, будет усиливать их. Теперь переходим в вариант В. Смотрите, особый вариант. Вязкая мокрота. Дренирующий бронх закрыт. Перкуторно, как в А, так и в Б. И в варианте В это будет тимпанический оттенок звука. Но аускультативно будет либо просто везикулярное дыхание, либо ослабленное везикулярного. Закрытый бронх и бронхиального дыхания не создается. Просим больного покашлять, и мы получаем вариант Г. За счет кашля мокрота сместилась из дренирующего бронха, бронх открыт, и опять тут же появится бронхиальное дыхание. Как важно для дыхания проходимость бронха, а для перкуссии не имеет особого значения. Так, бронхофония. Еще один аускультативный метод исследования. Он не распространен и, по-видимому, не очень точный. Но, опять-таки, в программе он есть, поэтому очень кратко его разберем. В чем смысл метода? Пациент шепотом, ну такая полушепот, шепотная речь, он произносит свистящие, шипящие звуки, ну или слова, содержащие свистящие, шипящие звуки. Ну, обычно чашка чая, такой классический. Естественно, предполагается, что из голосовой щели вот эти колебания будут проходить на периферию, и мы слушаем, как он говорит. Если плотная легочная ткань или есть полость, то мы говорим, что будет усиление бронхофонии. Если будет жидкость или воздух плевральной полости, или вот обтурационный ателектаз, там, где бронх не проходим, тут опять-таки принципиально важна проходимость бронха. Будем слышать отсутствие бронхофонии, то есть никакой эти звуки, чашка чая мы не будем слышать в этих местах. Поэтому здесь принцип простой. Завершилась 11-я тема, вместе с ней раздел, который был посвящен обследованию пациентов с патологией дыхательной системы. То есть это была 11-я тема, последняя. Вот эти добавочные дыхательные шумы, которые мы сегодня рассматривали, они имеют решающее значение в диагностике абсолютного большинства заболеваний дыхательной системы. То есть вот эти хрипы, крепитация, звучные влажные хрипы, незвучные, особенно в сочетании аускультация плюс перкуссия, это, конечно, значительно повышает вероятность правильного предварительного суждения об имеющейся патологии. Поэтому каждый из этих методов в отдельности слабый метод. Вот сочетание перкуссия и аускультация это значительно лучше.
Тема завершена. Жду вас в 12 теме. 12 тема будет посвящена, мы начинаем исследование сердечно-сосудистой системы, то есть жалобы и осмотр при патологии сердца и сосудов. Если эти видео интересны, ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь, конечно. Особенно кто занимается, кто студент, кому эта пропедевтика принципиально важна. Все, я рад был видеть вас в 11 теме, жду вас в 12 теме. До свидания.